Здравствуйте, дорогие телезрители! Представляем вам «Игра престолов», 8 сезон, 2 серия. Ну что мы видим в этой серии? Краткий обзор, самые интересные события. Да, действия разворачиваются, можно так и сказать, возле костра, а точнее возле камина, когда все в сборе, ночь перед сражением, все как бы, можно сказать, кучкой кучкуются, там немножко атмосфера так где-то напряженная, где-то вино допитое. В общем, готовятся к битве, да. Что мы увидим в этой серии? Во-первых, да, трогательная картина, когда леди Брайана, железная леди, посвящена в рыцари. Теперь она, можно сказать, не железная леди, а теперь она рыцарь. Джейми Ланнистер ее посвятил. Это очень трогательно. Потом, что мы видим в этой серии? Да, Ария Старк наконец-таки стала женщиной. Вот в этом моменте вы увидите, вот, что как бы, ну, не знаю, последняя, не последняя ночь, но там будет очень даже интересно. Джон Сноу очень так холодно относился к Дейенерис Таргариен, потому что он-то знает, что он тоже Таргариен, и в конце перед битвой он это ей тоже объяснил. Теперь он там, кто он ей теперь? Племяшка получается. Так, Санса Старк тоже с Дейенерис так закончила на нервной ноте разговор. Вот, начинали так вроде дружелюбно, может, за руку схватились, общались. Но еще, да, будем помнить, что их ожидает Серсея Ланнистер, даже если у них что-то останется после этого. Всего получается 6 эпизодов, 6 серий в этом сезоне, это уже вторая. Третья, мы по-любому увидим битву. Вот. И как бы, да, что тут еще такого знаменательного? Вот этот очень разговор, да, даже долгожданный, когда, да, Джейми Ланнистер встретил, ну, пацана, которого он скинул в первой серии, на первом сезоне, можно так сказать. Вот. Брайана Старка. Вот. Ну и что? Что могу добавить? Вторая серия такая более грустная, еще пока мало чего с ней сказано. Третья будет понасыщеннее.